Доброго времени суток, друзья, мои дорогие подписчики! Поздравляю вас с наступившим 2025 годом. Желаю вам всего того, чтобы вы от души пожелали себе и своей семье сами. И пусть в вашем доме всегда присутствует любовь и взаимопонимание. Это самое главное и самое важное. Перед началом нашего расклада напоминаю вам о возможности подписаться на наш Бусти, где более 40 видеораскладов, которых нет на YouTube по причине цензуры. А также хочу поблагодарить наших подписчиков за то, что и в этом году вы снова с нами на Бусти. Благодаря вам наш контент становится больше и интереснее. Мы стараемся для вас. Для тех, кому более удобен телеграм-канал, пишите мне в личку. Я вас туда добавлю. Стоимость закрытого телеграм-канала, где все те же видео, что и на Бусти, всего 299 рублей в месяц. Чтобы написать мне, перейдите по ссылке под видео в мой личный мессенджер, где вы сможете также заказать для себя личный расклад, обряд, обучение на картах Таро. У меня есть индивидуальное обучение, а есть 3 готовых курса. Это курс классической колоды Райдера-Уэйта для новичков и для опытных тарологов. Также есть курс «Безумной Луны» Патрика Валенса и курс «Триумф Луны» того же самого автора. Ну а мы с вами начинаем, друзья. Ставьте лайк, жмите на колокольчик, подписывайтесь. И, конечно же, если вы не можете смотреть нас на YouTube-канале, если YouTube начинает тормозить потихонечку, друзья, переходите на Дзен, ВКонтакте, смотрите нас хотя бы где-нибудь. Это очень важно для нас. Также переходите в наш чат, где мы общаемся с нашими подписчиками и обсуждаем актуальные темы. Ну а сегодня с нами карты Таро Элизиум снов и теней. Здравствуйте, карты. И поговорим мы с вами о катастрофе Embraer E190 под Актау. Это авиакатастрофа, которая произошла совсем недавно, утром, 25 декабря 2024 года. Самолет азербайджанских авиалиний выполнял пассажирский рейс номер 8243 по маршруту Баку-Грозный. Самолет потерпел крушение в Казахстане, который по официальной версии был поражен российской ракетой класса «Земля-воздух» в момент отражения атаки украинских беспилотников на аэропорт Грозный. Давайте сегодня разбираться, что из этого действительно является правдой, что подкорректировали, а что правдой не является вовсе. И нам показали это для того, чтобы собрать побольше с нас галаха, друзья, да, как обычно это бывает. А если вообще в этом оккультная составляющая, мы сегодня будем с вами выяснять. И первый вопрос звучит таким образом. Карты, скажите нам, пожалуйста, авиакатастрофа в Актау самолета Embraer E190, которая произошла 25 декабря 2024 года, это реальная авиакатастрофа, да или нет? Это постановочная авиакатастрофа, да или нет? Или же это реальная авиакатастрофа с вставленными в реальную историю видео для большего эффекта и сбора гаваха с человечества? Это тоже было. Друзья, моя карта прям перевернулась сама, да? Кто-то с кем-то договорился, 2 стороны или 2 страны. Давайте узнаем, была ли реальная авиакатастрофа. Да, действительно была. Карта смерти говорит о том, что это реальная авиакатастрофа. Была ли она нереальна, друзья? Ну, карта учитель нам говорит о том, что очень много от нас сокрыто. Здесь 3 старших аркана вышло, действительно были смерти, действительно авиакатастрофа была реальная, но что-то от нас скрыли, что-то нам не сказали, да, чего на самом деле нет. Или нам показали видеоряд, которого на самом деле не было на месте крушения этого самолета. То есть монтировали какое-то видео, которое вставили для большего эффекта, для экшена, для сбора гаваха. И карта учитель, карта ворон говорит о том, что в этом, скорее всего, замешаны люди или существа, которые занимаются черной магией, друзья мои. Дальше мы с вами выясним. Да, действительно, авиакатастрофа имела место быть. И действительно есть реальные смерти. Основная реальная причина крушения самолета Embraer E190 в Актау 25 декабря 2024 года. Первый вариант – это птицы, столкновение самолета со стаей птиц. Да или нет? Причина – взрыв кислородного баллона, вызвавший разгерметизацию в салоне. Действительно ли это является основной реальной причиной крушения Embraer E190? Причина – ракета, которой был поражен самолет. Или причина – это нечто другое, что я сейчас здесь не назвала. Действительно ли виноваты птицы? Карта учитель снова. Представляете, я так и думала, что она выпадет. Птицы не виноваты. Птичка у нас здесь является человеком. Человек, который использовал систему трансфигурации по черной магии и превратился в ворона. А на самом деле птиц никаких не было, и ключик в кармане вот у этой птички. И эта птичка все знает, да, мы можем увидеть по этому ключику. Здесь виновны не птицы, здесь виновен человек. Или, возможно, существо, да, которое косит под человека, друзья мои. Нет, птицы вообще не было. Такое ощущение, что птиц не было, эту
историю придумали, потому что карта учителя здесь это карта лжи, карта обмана. Хорошо, разгерметизация салона, взрыв кислородного баллона. Было ли это или не было? Карта сюрприз, белка. Нет, карта белка здесь отрицает взрыв кислородного баллона и разгерметизацию в салоне, потому что здесь в данном случае это не старший аркан. Хорошо, причина ракета, о которой был поражен самолет. Да, был действительно взрыв, да? Карта башня. Карта башни здесь говорит о том, что взрыв действительно был. Но ощущение такое, что взрыв был не снаружи, то есть не летела ракета на самолет, а взрыв был изнутри. Такое ощущение, как будто было давление, очень сильное давление, но это было внутри. Объясню почему. Потому что здесь женщина убивает сама себя. Она делает это изнутри, специально. Она сжигает себя. И сейчас она себя сожжет. Карта башни здесь убить самого себя. Или пойти на риск, быть, ну, знаете, как вот когда теракты происходят, и смертники сами себя убивают, да? И здесь вот похоже на смертника, на смертницу, который был внутри самолета. Самолет горел изнутри, самолет взорвался изнутри. Это не было снаружи, это не была ракета. Это было изнутри, причем который раз уже выкладываю, до того, как снимала видеорасклад, я тоже выкладывала для себя, и тоже было все изнутри. Друзья, это идет из самолета, из самого. Внутри какое-то давление серьезное было. Или это что-то другое. Король кубков, здесь все-таки мужчина, да? Мужчина, который пошел на то, чтобы стать смертником и, возможно, переродиться в лучшее свое воплощение. Да? А почему переродиться в лучшее свое воплощение? У черных колдунов, магов, у масонов есть такая идея, что люди могут переродиться в свое лучшее воплощение в следующей жизни, если они выполнят какую-то определенную задачу для, собственно говоря, глобального правительства. Да? И если вы пошли, допустим, на серьезное убийство или жертвоприношение, если вы являетесь смертником, то вполне возможно, что вам даруют красивое перевоплощение в следующей жизни, и вы будете каким-нибудь президентом, например, да? А и здесь вот был какой-то мужчина, который пошел на это, пошел на свою собственную смерть. Взрыв был изнутри самолета, друзья мои. Это не была ракета. На самолет ничего не летело. Самолет взорвался изнутри. Следующий вопрос. Авиакатастрофа в Актау 25 декабря 2024 года. Запланирована заранее или это несчастный случай? Мы все уже понимаем, что все-таки это запланированная авиакатастрофа, но мы должны ответить на этот вопрос. Мужчиной каким-то, да? Или это несчастный случай? Нет, запланировано заранее людьми, а здесь не мужчина конкретно, да, а люди, мужские фигуры, много мужчин. Много мужчин, которые на самом деле мужчиной не являются. Обратите внимание, что здесь король пентаклей полузверь, полумужчина. То есть это у нас масоны, сатанисты, люди, которые обладают искусством черной магии, как я уже сказала, да, существа, которые правят этим миром. Это может намекать нам на глобальное правительство. Король пентаклей, пентакли – это деньги всего мира, пентакли – это ресурсы, те люди, которые обладают ресурсами этой земли, да, и действительно авиакатастрофа спланирована заранее, это не несчастный случай. А, кстати говоря, по тузу кубков никого не хотели оставлять в живых. Здесь получилось немножко не так, как они хотели, как обычно, собственно, да. Хорошо, давайте посмотрим, кто является организатором, исполнителем, кто главный организатор авиакатастрофы в Актау 25 декабря 2024 года. Кто главный организатор? Глобальное правительство, ортодоксальные евреи, хаббатники или кто-то другой? Все собрались вместе, да, и глобальное правительство, но глобальное правительство организовывает, не исполняет это, правда, да, они организаторы, от них идет идея. Главная идея идет от глобального правительства, и в том числе две карты шута от хаббатников, но и те, и другие не исполнители, а не только организаторы. Карта императрица говорит еще о какой-то конкретной стране. Какая-то конкретная страна, хаббатники, ортодоксальные евреи и глобальное правительство. Это организаторы. Кто исполнитель авиакатастрофы в Актау 25 декабря 2024 года? Кто главный исполнитель? Россия, Израиль, другая страна. Не могу сейчас назвать страну, друзья мои, вы пишите мне в комментариях, потому что может быть все, что угодно вообще, да? Россия, то, что на слуху сейчас, то, что было на слуху, это Израиль. Россия, нет, кстати, как ни странно. Кто исполнитель? Израиль. Нет. Но вот здесь девятка пентаклей, мимикрия, подстраивание под кого-то. Хотят сделать так, чтобы люди подумали, что это Израиль. Вот такое ощущение здесь. Вот девятка пентаклей хотят приравнять к тому, чтобы в конце концов, в конечном итоге, через какое-то время все поняли, что это Израиль якобы. Но это не Израиль на самом деле, друзья мои. Потому что с Израилем вполне возможно хотят развязать какую-то войну, да? Или это какая-то другая страна. Да, это какая-то другая страна, друзья мои.
А вот какая страна? Пишите мне, пожалуйста, в комментариях, которая сейчас сидит спокойно и на которую вообще даже не думала. Вот вообще ее не обсуждают никаким образом. Карта Маг говорит о том, что это другая страна, которая стабильно, нормально, комфортно себя чувствует. Ее вообще сейчас никаким образом не обвиняют и обвинять в этом не будут. Знали ли власти страны о том, что их люди погибнут? Знали ли власти стран России, Казахстана, Азербайджана о запланированной катастрофе в Актау? Знали, что все к этому идет, но знали не полностью. Вот шестерка жезлов знали, что есть какой-то план, что все к этому идет. Но получится ли осуществить этот план? Еще не факт, потому что он как будто бы был в разработке. Здесь еще может говориться о том, что какая-то из стран знала, а каких-то не предупреждали по четверке мечей. Какая-то страна знала, каких-то не предупреждали вовсе. Следующий вопрос. Для чего организаторам нужна была данная авиакатастрофа? Мотив вообще какой, да, этой авиакатастрофы? Здесь интересен один момент, кстати. Вот данный пассажирский рейс номер 8243. Запомните. При сложении всех чисел рейса образует цифру 17. 8 плюс 2, 4 плюс 3, 17. Что по гематрии при сложении двух чисел, потому что по гематрии мы две цифры не оставляем, мы складываем, чтобы она получилась в одну, образуется восьмерка, то есть 7 плюс 1 – 8. Номер рейса 8 по гематрии. Схема последних минут полета рейса похожа на восьмерку. Приглядитесь, пожалуйста, здесь где-то будет фотография. Это последние минуты полета рейса. Еще одна 8. Также третью восьмерку мы видим в Википедии, когда вбиваем запрос о данной авиакатастрофе. Нам показывают самолет за 8 лет до трагедии. Почему именно 8, друзья мои, да? За 8 лет до трагедии, то есть 3 восьмерки. 3 восьмерки у масонов говорят о спасителе, пришедшем на эту землю, но не обычном спасителе, а антихристе, Машиахе. И об этом говорят 3 восьмерки. Вопрос. Связана ли авиакатастрофа Embraer E190 в Актау 25 декабря 2024 года с ритуалом призыва антихриста Машиаха? Дотронуться до того, чего нет, или дотронуться до того, чего я хочу, вызвать то, что я хочу, сделать так, как я хочу. Да, девятка кубков говорит о том, что нужно достать что-то, что невозможно достать. Здесь девятка кубков отвечает положительно о том, что в том числе это был ритуал о вызове вот этого Машиаха, которого они хотят поставить главой, как я понимаю, какого-то одного государства, да, конкретного. И здесь говорилось о мусульманском государстве, о том, что придет Спаситель, придет Машиах, антихрист, именно в образе мусульманина, может быть, какой-то восточной стороне. И вот здесь дотянуться до того, чего нет. Девушка выходит из картины, дотягивается до мармеладки, до конфетки. Она не может вроде бы, но она очень хочет. И для того, чтобы это сделать, нужно что-то, какие-то усилия предпринять, нужно вызвать. Нужно исполнить какой-то ритуал жертвоприношения. Да? Соответственно, мы понимаем, что это ритуал. Хорошо, а основной мотив? Для чего организаторам данной авиакатастрофы нужна была данная авиакатастрофа? Оттянуть время как будто бы. Вот здесь у меня идет оттянуть время на свою сторону, да, в свою пользу. Главный и основной мотив организаторов авиакатастрофы, которая произошла в Актау 25 декабря 2024 года. Это ритуал однозначно. Верховная жрица здесь это темный ритуал. Оттянуть время, как вы знаете, замедлить время. Не ускорить, а наоборот замедлить. Чтобы время сыграло им на руку. Я имею в виду сатанистам, да? Для того, чтобы кого-то вызвать. Они хотят кого-то призвать. Для чего они хотят призвать? Чтобы людям на уши присел. Тут действительно какой-то вызов антихриста был. Для чего необходима была эта авиакатастрофа? Оттягивают время. Почему? Десятка пентаклей. Вот именно в этом месте должно что-то случиться. Вот именно в этом месте, где упал самолет, десятка пентаклей. Должно что-то случиться. Притянуть. Они не оттягивают время, друзья, они притягивают. Я поняла, они притягивают к этому месту, где упал самолет. Какие-то события негативного характера. Почему негативного? Потому что рядом верховная жрица, это темная магия. И они кого-то вызывали таким образом. Хорошо, такой вопрос. Случайно ли или специально ли данный ритуал, мы понимаем, что это ритуал с жертвоприношениями для вызова кого-то и для того, чтобы притянуть какие-то негативные события вот к этому месту, где упал самолет, то есть Казахстан. Случайно ли данный ритуал проведен на еврейский праздник Ханука? Нет, конечно, специально, да? Карта звезда. Давно запланирован. И карта звезда еще говорит, что постоянно. Вот постоянно возвращаются. Постоянно звезды на небе у нас возвращаются на небо. Да? Вот постоянно мы это видим на праздник Ханука. И это постоянно будет происходить. Как знаете, они вот запланированы уже давно.
Звезда – это холодная карта, давно запланирована холодная карта, карта трупов, да, карта могилы, карта смерти. Карта звезда еще может говорить оттягивали давно. Давно должны были сделать, но оттягивали. И они притягивают специально в это место что-то, какое-то негативное событие. Карта звезда говорит, что это не просто так произошло на Хануку. Запланировано ли заранее падение самолета Embraer E190 именно в Казахстане? Мы поняли, что запланировано заранее. Но запланировано ли заранее падение самолета Embraer E190 именно в Актау? Почему уточняю? Может быть, у них что-то не получилось, что-то не срослось. Может быть, они хотели совершенно в другом месте посадить этот самолет, так скажем. Больше жертв нужно было. Вот больше невинных душ. А невинных душ было не так-то много. Вот именно больше невинных душ, больше детей, как будто бы, да, или как будто бы им нужны были дети, но почему-то не получилось с детьми. Вот не получилось с детьми, вот у меня выходит здесь, не получается с детьми. Хорошо, а то, что в Казахстане-то упало? Или что-то будет с детьми в Казахстане, понимаете? Вот здесь вот у меня об этом речь. Что-то у них не получилось с детьми, они это планировали. Либо учитывая то, что все-таки самолет упал, и случилось жертвоприношение в любом случае, что-то будет с детьми в этой части, да, либо в Актау, либо вообще в Казахстане в целом. Запланировано ли заранее падение самолета Embraer E190 в Казахстане? Был выбран изначально другой маршрут. Изначально был выбран другой маршрут, но пришлось посадить его здесь. Вот как будто бы пришлось. Мы не прислушиваемся к кому-то. Вот знаете, как будто две стороны друг к другу не прислушиваются. Как будто одна сторона хотела посадить совершенно в другом месте, а другая сторона, вот с кем они друг с дружкой договорились, да, совершенно в другом месте. Получилось так, что их планам, скажем так, не суждено было сбыться. В каком ключе? В том плане, что они хотели посадить в совсем другой стране самолет. Но вышло как вышло. То есть изначально запланирован был не Казахстан. Обозначает ли падение самолета в Актау то, что в Казахстане будут происходить масштабные события негативного характера с человеческими жертвами? Не получится у них. У них не получится ничего. Как знаете, как будто бы они кого-то обманули, перехитрили. А это им не прощается. Они должны были посадить самолет в другом месте, чтобы он разбился в другом месте. Но у них он разбился в Казахстане. А это не прощается. По темным ритуалам особенно, да? Здесь король мечей обманули или решили кого-то обмануть, перехитрить. Решили выиграть время, опять карта влюбленная, да, выходит? Перетянуть одеяло на другую сторону, но ничего не выйдет. Да, это все мечты, это все пустое. У них не получится. И будет так. И пусть будет так, что у них ничего не получится, друзья. Следующий вопрос. Является ли крушение самолета Embraer E190 в Актау декларацией на негативные события, в том числе военные действия в России? Да, они как-то хотят приравнять к военным действиям в России. К военным действиям России и почему-то вот с президентом что-то связано, да, как смещение. Смещение, уход президента. Перед тем, как президент уйдет, нужны эти негативные события. Вот здесь что-то в этом ключе. Жертвоприношения нужны перед тем, как уйдет один и придет другой. Вот про Россию, если, да. А является ли крушение самолета Embraer E190 в Актау декларацией на негативные события в Азербайджане? Про Казахстан мы уже поняли. В Азербайджане. Карта сила. Ну, как здесь приход какого-то нового человека. Вот приход антихриста, опять хочется сказать, да, который будет не в одном государстве, а будет за всеми государствами. И за ним пойдет народ. Такое ощущение. И вот здесь как ритуал для вызова этого Машаха. А касается ли это конкретно какой-то отдельной страны? Нет. Это касается всего мира. Весь мир. Это не касается конкретно Азербайджана, не касается конкретно России. Здесь не об этом речь. Замешан ли кто-то из членов экипажа Embraer E190 в авиакатастрофе, которая произошла 25 декабря 2024 года? Замешан ли кто-то из экипажа? Женщина, которая жива сейчас. Женщина точно. Замешан ли кто-то еще из членов экипажа? Именно из членов экипажа, не из обычных людей. В авиакатастрофе, которая произошла 25 декабря 2024 года. Да, здесь несколько человек. Карта Кот и карта Принцесса Кубков может указывать на одну и ту же женщину, именно из членов экипажа. А если говорить об обычных людях, то здесь еще кто-то замешан, кто, соответственно, произвел как бы взрыв внутри салона. Вот что-то внутри салона случилось, друзья. Еще раз повторюсь, это была не ракета, которая летела на самолет и случайно попала, да? Это было что-то внутри салона, как давление. Вы знаете, как набирает и взрывается. Но в этом было замешано несколько человек. Женщина точно, которая сейчас жива. И кто-то еще из пассажиров.
Следующий вопрос, друзья. Погибших 38 человек. По официальной версии, опять-таки, да. В Википедии так написано. 38, 3 плюс 8, 11. Выживших 29, 9 плюс 2, 11 тоже. Зеркальное число в сумме 22. 22 – это печать масонов. Особо важная отметка для открытия и закрытия портала во время и после ритуалов. 22 буквы еврейского алфавита, опять-таки 22 карты старших арканов второй системы, 22 череп и кости. Число, когда в данном ордене был принят приказ о жертвоприношениях в масонстве. Мне хочется понять, жертв было больше или меньше. Для чего я вам все это рассказываю? Они могут просто написать определенное число для того, чтобы мы понимали, что это декларация о жертвоприношениях. А мы смотрим на жертв, и некоторые не понимают, да, то, что это оккультное событие. Давайте посмотрим. Погибших в авиакатастрофе в Актау 25 декабря 2024 года было больше 38 человек. Да, погибших было больше. Выживших в авиакатастрофе в Актау 25 декабря 2024 года было больше 29 человек. Меньше 29 человек. Выживших было меньше 29 человек и больше было погибших, друзья мои, больше 38 человек. Нам специально декларируют то, что это оккультная ситуация, связанная вот как раз-таки с этой авиакатастрофой, да, и 11 и 11 – это цифры открытия портала. Если вы посмотрите на второй старший аркан Верховная Жрица, там вы увидите женщину, выседающую между двумя колоннами. Третья колонна, которую не видно, это портал. Она как раз-таки выседает посередине. Там, где должен находиться этот портал. 11 и 11 – это портал. Вспомните башни-близнецы. Башни-близнецы тоже похожи на две колонны и портал между ними, да? И все то, что в воздухе, взрывается, особенно если это сразу помещается в Википедию, становится суперизвестным фактом. Это сразу вам говорю оккультная масонская ситуация, вот, которую они создали для жертвоприношений. За декабрь произошло 4 крупных авиакатастрофы. В Актау, которую мы сейчас с вами обсуждаем, в Южной Корее, Норвегии и Канаде. Связаны ли как-то эти авиакатастрофы? Каким-либо образом связаны ли эти 4 авиакатастрофы? Как знаете, для лучшего эффекта. Как вот в одном месте не получилось так, как нужно, нужно еще в нескольких местах сделать так, чтобы точно получилось. Связаны ли как-то эти авиакатастрофы? Сбалансировать, да. Для того, чтобы было лучше, лучше получилось, больше жертв. Для того, чтобы если где-то не получится, чтобы получилось здесь. Понимаете, какая ерунда, вот, да? А здесь и смех, и грех, хочется сказать. Баланс, карта баланса, сбалансировать, уравновесить силы в нескольких местах. Нужно сделать в нескольких местах, чтобы хотя бы где-то выстрелило. У них не выстреливает, у них ничего не получается в последнее время. Да, жертвы есть, не спорю, да. Но уже не так, как раньше. Они не могут так, как раньше, присаживаться на уши людям, потому что очень многие люди сейчас имеют критическое мышление и понимают, что происходит. Уравновесить, сбалансировать. Связаны ли эти авиакатастрофы с тем, что именно в этих странах, где произошли авиакатастрофы, будут происходить трагические события, которые повлекут за собой человеческие жертвы. То есть Канада, Норвегия, Южная Корея, Казахстан. Связано ли это с этим? Пятерка кубков. Пятерка кубков – это печаль, тоска по ушедшим временам. Что-то будет меняться в этих странах. Начнется именно с этих стран, с этих республик. Здесь больше не о трагических событиях, здесь больше о том, что что-то старое будет уходить. И мы с печалью и грустью будем на это смотреть. Что-то будет серьезно меняться. Что-то будет меняться в обществе. В обществе, в общении. Как, знаете, как межнациональные какие-то конфликты вполне возможны. Да, вот межнациональные конфликты возможны. Что-то старое будет уходить. Я не смогу больше с тобой общаться. Или я не смогу больше к тебе прилететь. Как, знаете, как границы закрывают от других. Азербайджан в том числе, да, Казахстан, Канада, Норвегия. Вот знаете, как границы как перекрываются от других. Это очень интересно. Здесь не совсем про военные действия, здесь, да, про межнациональные конфликты, про социум, про общение друг с другом и про то, что как границы будут закрывать. Именно в этих странах, именно в этих республиках, которые я сейчас упомянула. Азербайджан, Казахстан, Канада, Норвегия, Южная Корея. Следующий вопрос, друзья, уже вопросы остались касаемо нас с вами. Современная пассажирская авиация, на какой процент из 100 в ее функции входит не перевозка пассажиров, а человеческие жертвоприношения? Уже не раз мы с вами видели, да, то, что самолеты каким-то образом участвуют в оккультных вот этих обрядах, ситуациях, которые происходят, да, благодаря, в кавычках, масонам. В какой процент из 100? То есть действительно ли авиация занимается перевозкой пассажиров или конкретно карта справедливости закрывает глаза? Да? Тут очень серьезный такой момент, что современная пассажирская авиация практически вся, если не вся, куплена. Здесь девушка не выражает свою волю, она не может говорить, и она не видит.
глухонемая девушка, да, у нее, обратите внимание, закрыта горловая чакра вишутка, у нее закрыты глаза бабочкой, а бабочка Махаон это у нас кто такая? Это у нас МК Ультра, это у нас система, грубо говоря, да, подчинение системе. И практически вся пассажирская авиация тогда, когда ей говорят, она участвует как раз-таки в жертвоприношениях, друзья мои. Поэтому здесь карта справедливости говорит о том, что на какой процент из 100, ну, примерно на 70 из 100, на 70-80, да, процентов из 100 пассажирские авиалинии участвуют в жертвоприношениях и подчиняются системе тогда, когда это нужно. Я не говорю, что каждый 5-10 самолет будет взрываться, нет. Просто тогда, когда это нужно. Не летайте на самолетах, друзья мои, особенно в еврейские праздники, да, ну старайтесь вот как-то вот такие крупные, масштабные еврейские особенно праздники никуда не летать, потому что это может вас тоже касаться. Друзья мои, последний вопрос. Могут ли как-то обычные люди противостоять этому злу? Что нужно для этого делать? Это касается не только авиакатастроф, это касается вообще всего того, что происходит и что нам сейчас декларируют сатанисты, да? Могут ли как-то обычные люди противостоять этому злу? Что нужно для этого делать? Могут, конечно. Карта первого старшего аркана маг. Первый старший аркан маг – это тот человек, который что-то украл. Вот что-то втихаря взял и украл. Обратите внимание, что это что-то – это красное сердце. А что такое сердце? Вот сразу, когда я говорю слово сердце, что у вас приходит на ум? Любовь. Безграничная любовь. Вот безграничная любовь спасет мир на самом деле. Мы будем гораздо больше, гораздо страшнее для глобалистов, если мы будем любить друг друга, уважать друг друга, если мы будем более сплоченными. Карта первого старшего аркана маг говорит о том, что некий маг, некие существа украли у нас любовь. И мы больше думаем о деньгах, о перспективе, о работе, о делах каких-то насущных, о проблемах насущных, которые совершенно не касаются заботы друг о друге и любви. Будьте любимы, любите, творите добро, не бойтесь ничего, страха нет, друзья мои. И тогда все будет прекрасно. И тогда глобалисты больше не будут править этим миром. Это я вам абсолютно серьезно сейчас говорю, тем более первый старший аркан маг говорит о том, что мы сами творим эту историю. Мы сами маги, просто мы не знаем, сколько в нас силы, друзья. И я надеюсь, что все планы глобалистов потерпят крах. В этом году, я желаю вам в этом году, чтобы в вашем доме было много любви, чтобы ничего плохого с вами не случалось. На этом все, друзья мои. Это были карты Элизиум снов и теней. Благодарю карты за сегодняшние ответы, благодарю вас, то, что вы меня послушали. Пишите, пожалуйста, свои вопросы в комментариях. На самые интересные вопросы мы сделаем шот-видео по этой теме, может быть, по какой-то другой теме. Пишите, какую тему вы хотели бы разобрать. Подписывайтесь на наш телеграм-чат, там мы общаемся с нашими подписчиками. И, возможно, именно вы будете тем самым подписчиком, чью тему мы разберем на нашем канале. А я вас очень люблю и до новых встреч.